Здравствуйте все! Добро пожаловать на канал Магия Песка. Мои дорогие зрители, с вами, как всегда, ваша Ольга. Всех вас сердечно благодарю за то, что вы со мной зашли на мой канал, смотрите это видео, за вашу невероятную теплую поддержку в комментариях, лайками, за вашу помощь, мои хорошие. Земной вам поклон! Сегодня у нас будет отсыпочка на мужчину. И мы с вами узнаем, о чем он думает прямо сейчас, в это самое мгновение. Думает ли он о вас? Если да, то что? И вообще, в чем его мысли? Куда направлены? Загадайте, пожалуйста, на мужчину. Давайте узнаем. Я прошу высшие силы дать мне возможность ответить на все ваши вопросы и послать для вас только самую важную, нужную и полезную информацию. Так, интересно. Почему-то показывают мужчину, как будто бы куда-то он спешит, торопится, либо хочет куда-то бежать. Вот просто сорваться и бежать. У мужчины какая-то паника по поводу чего-то. Мне почему-то кажется, что он что-то не сделал то, что обещал. Вот он такой думает, как поступить, да, бегом бежать, делать, выполнять, пока вы не узнали. Да, но скорее всего он вам что-то пообещал, а возможно даже сказал, что да, уже я сделал, а по факту это не так. Вот, и теперь хочется наверстать упущенное, да, наверстать время и выполнить свое обещание. На самом деле он как-то вас побаивается. Что-то он вас так видит, знаете, как будто бы вы мысли его читать умеете. Как, знаете, подозревает, что вы магией обладаете. Да, такие вот прям события произошли между вами. И вот он их вспоминает, и вот прям у него мурашки по коже идут. Думает, точно она магичит, да? Либо точно ясновидящая, точно яснознающая. Ой, женщина мне досталась. Ничего от нее не спрячешь, ничего не скроешь. Может, и правда вы его читаете как открытую книгу. Знаете его как облупленного. Вот. Может, действительно вы обладаете тайной силой, тайными знаниями. Но он это прям чувствует. С одной стороны, это его будоражит, восхищает, а с другой стороны, если честно, он этого побаивается. Очень боится, что вы его приворожили. Потому что чувства к вам, они с каждым днем все сильнее и сильнее становятся. И он такой, знаете, быть того не может, да? Но со мной раньше такого не было, чтобы я все больше и больше влюблялся, чтобы все больше и больше восхищался женщиной. А вот именно с вами так и происходит. С одной стороны боится, с другой уважает, а с третьей просто обожает. Понимаете, что происходит? Ну вот видите, его сердце бьется для вас. Из-за вас оно стремительно начинает биться. Да. Но здесь четко показано, что он вас подозревает, скажем так, магических воздействиях на него. Да. Кстати, вы часто его шокируете какими-то своими точными предсказаниями, высказываниями, очень серьезными познаниями в разных сферах жизни. И он такой думает, как она может быть такая умная? Быть такого не может, да. Опять же, да, немножечко под ложечкой подсасывает такая небольшая зависть, да, потому что вы выглядите, и, наверное, так и есть, да, умнее, чем мужчина, на которого загадали. По крайней мере, со здравым смыслом, с логическими цепочками, с аналитикой у вас прям все как в лучшем виде. А у него нет. У него точно нет. Он такой немножко, знаете, то ли растеряшка, то ли как потерянный иногда бывает, то ли как ноги впереди, голова позади. Сначала сделаю, потом подумаю, а потом переделывать начну. Да. Это есть у него.
Так, еще его мысли. Ну, тут тройки, учиться хочет, либо с кем-то встретиться хочет, поговорить. Кстати, две тройки идут. Одна тройка явно делового характера, качества, да, может быть, там с друзьями, с бизнес-партнерами. А вот вторая тройка, она вот странная. Она наводит на мысли об эзотерике, об гадалках, магах, экстрасенсах. Может быть, действительно решил уточнить, чем вы тут обладаете, как вы на него воздействуете. Не у всех девочек отыграется, но у кого-то прям точно отыграется, что мужчина собрался идти на прием к эзотерику. И, кстати, по поводу вас. И еще, может быть, мужчина решил обратиться, например, к психологу, да, который помогает мужчине понять женщину. По крайней мере, ему такая помощь очень нужна. Вот все, что касается вас, он всегда в шоке, он всегда в растерянности. Он вроде как знает вас, но иногда вы так его удивите, что он об этом сутками думает и никак понять не может, как это произошло. И вообще очень крутая. Вы и по жизни крутая, и для него вы очень крутая. Еще такое впечатление, что он до вас как-то немножко не дотягивает. Но это его впечатление, понимаете? Может быть, оно правдивое, может быть, так и есть. Но чувствует себя гораздо ниже и меньше, чем вы. Так, еще какой-то есть мужчинка, с кем вы общались, либо общаетесь. Может быть, ваш коллега, может быть, какой-то ваш знакомый, начальник, может быть, он безумно ревнует к этому мужчине. Вот если бы была такая возможность, он бы этого мужчину от вас бы, я не знаю, санной тряпкой отогнал. Вот правда. Прям руки у него чешутся. Девчонки, будьте поаккуратнее, потому что если это просто ваш знакомый, либо начальник, либо коллега, и у вас ничего с этим мужчиной нет, там ваш вот этот загаданный разборки может устроить. У него прямо руки, язык чешется, что-то этому мужчине сделать и сказать. Вот, то есть не провоцируйте, наверное, либо этому своему расскажите, что ничего там нет, что ты там придумываешь, мы вместе работаем, либо мы вместе сотрудничаем. Вообще это мой старинный друг. Надо ему объяснить, надо пояснить, иначе может сделать неприятный сюрприз. Да. А вам потом придется краснеть, либо даже оправдываться и говорить, ну, извините, он головой ударился, да, немножечко не в себе. Не ведает, что творит. Да, это может быть очень, кстати, неприятно. Так, еще какая-то женщина чего-то от него хочет. А он эту женщину, он ее избегает, а она его как разыскивает. Может быть, написывает ему, может быть, названивает. Не знаю, то ли бывшая какая-то, то ли, может быть, кто-то из родственников. И прям у нее такие руки липкие. Вот если попасть к ней в руки, то попробуй потом выберись. Вам он не хочет об этом говорить, потому что знает, что вы к ней плохо относитесь, либо вы враждебно к ней настроены. Но я так понимаю, есть за что. Вот, опять она вышла на эту свою тропу и протягивает к нему руки. Не знаю, мне кажется, девчонки, вы сами должны с ней этот вопрос решить, потому что мужчина у вас такой, в этом плане слабохарактерный, либо эта женщина действительно может на него влиять. Я так понимаю, что ей деньги нужны, либо какая-то физическая помощь. Так-то он ей не нужен, а вот что-то с него взять, получить, это да, вот это с удовольствием. Кстати, по этой причине она его постоянно дергает. Какую-то молодую девушку показывают, прям совсем молоденькая. Мужчина-то ваш ей понравился, и она перед ним ходит и как хвостиком виляет. Ну, либо чем-то трясет, да, своими выпуклостями. Молодая совсем, молодая и глупая. Но ревновать, наверное, не стоит. Но в такой момент он вышел. Вам могут типа в кавычках доброжелатели преподнести эту историю, как будто бы он изменяет. На самом деле нет. Она сама вот перед ним там заигрывает, а он просто как в стороне стоит.
То есть измены я не вижу. И его интереса к этой женщине я тоже не вижу. Да, но вам могут преподнести, как будто бы у них там уже все случилось. Так, еще у мужчины какая-то очень сложная есть задача. Ему что-то нужно сделать. А он не знает, как к этой задаче подступиться, с какой стороны подойти. И понимает же, что можно у вас спросить, вы дадите очень крутой, качественный совет. Но он как-то смущается, стесняется, а может быть, действительно хочет все сделать сам, потом прийти и похвастаться перед вами. Да, такое он у вас. Что-то он хочет для вас двоих сделать. Ну, допустим, купить путевку на отдых. Может быть, в ресторан, да, в ресторане место заказать. Может быть, вас в театр отвезти. Что-то хочет, но то ли время никак не может подобрать удобное, чтобы у вас и у него получилось, то ли пока ему это не по карману. Извините, но у кого-то и так отыграется. Так, последние несколько дней ему какие-то странные сны снятся. Сны. Но видите, здесь ворон сидит. Ворон. Скорее как предупреждают о чем-то его. Предупреждают. Не знаю, если он вам не рассказывал, сами спросите. Потому что вижу, что вы можете разгадать этот сон. А если он вам рассказывал, то этот сон, он его пугает и постоянно повторяется. Надо что-то с этим делать, потому что он из-за этих снов, он не высыпается, даже в каком-то стрессе находится. У него как внимание рассеянно идет. Кстати, ваш мужчина любит приврать. Я думаю, вы это знаете, но вот четко показали два хвоста. Любит привирать и считает, что он это мастерски делает. А то, что он в этом смешон, он даже об этом не догадывается. Да, есть такое за ним. Кстати, девочки, у кого-то прям такая отыграется, что мужчина думает о каком-то отъезде, переезде. Ну, либо на отдых куда-то съездить, вот прям подальше, может быть, в другую страну. То ли он действительно куда-то съехать, переехать, уехать. Прям такие мысли очень навязчивые в его голове. Только почему-то вы то ли не согласны, то ли он боится, что вы откажетесь. А еще я вижу, что он какой-то сюрприз для вас готовит. Может быть, у вас скоро какая-то памятная дата, может быть, у вас день рождения скоро. Вот чем-то он занимается, думает об этом, денежки на это собирает, копит, да? Какой-то сюрприз хочет вам преподнести. И так, чтобы вам и понравилось, и так, чтобы, наверное, еще немножко сэкономить. Что-то у него с деньгами не так. То ли дела у него немножечко просели, то ли он просто не умеет правильно распоряжаться деньгами. Это его, кстати, очень гложет. А вам он рассказывает, что у него все просто вот зашибись, все классно и идеально. На самом деле это не так. Это не так. Ну, смотрите, девчонки, я даже не знаю еще о чем сказать. Вот все, что показано, я вам рассказала. Он вас ценит, он вас любит, он к вам тянется, он вас побаивается. Ну, что есть, то есть. Да, побаивается, ощущает, что вы намного как значимее, чем он, да, либо вы более, опять же, да, крутая, чем он. Это он ощущает, и ему это не нравится. Вот. Все, кстати, от вас зависит. Вот когда у вас хорошее настроение, вы с ним добры, у него и удача в жизнь приходит. А вот когда у вас плохое настроение, либо он вас чем-то вот выбесил, довел, что-то там вам не то сделал, не то сказал, у него как, знаете, провалы идут, да, какие-то неприятности сразу происходят. Как-то вы на него очень сильно влияете. Либо вы действительно женщина, у которой есть дар и способности. Когда вас обижают, да, либо когда вы чем-то недовольны, расстроены, то не месть, это не месть. Это как возмездие, наверное, да, за то, что человек вас расстроил, обидел. Здесь как-то вот связано с духами вашего рода. Они у вас такие боевые, активные. Ну а когда вам делают хорошо и приятно, то этому человеку и удача улыбается.
Вот вы ему так и скажите. Хочешь, чтобы у тебя все хорошо и круто в жизни случилось? Делай так, чтобы я была абсолютно счастлива. Тогда и у тебя удача будет во всем. Будешь меня обижать, будешь меня бесить, доводить, пеняй на себя, да, все будет хуже и хуже. Вот правда, без шуток. Он у вас такой, знаете, даже если он вам говорит, что я не верю в магию, на самом деле он верит в магию, и он ее боится. Вот чтобы вы понимали. Знаете, как можно им управлять в этом плане. Хотя я вижу, что вы не такая. Вы никогда этим пользоваться не будете. Мои хорошие, на этом все. Берегите себя. Всем спасибо за внимание. Всем пока-пока.